Героиня нашего репортажа, назовем ее Анна, мать двоих детей, воспитывает их без мужа. Делала несколько абортов. Анна не осмелилась показать своего лица перед камерой, но от интервью не отказалась, так как считает, что замалчивать эту проблему нельзя. Она категорически против запрета на искусственное прерывание беременности. Вместо того, чтобы запрещать, нужно помогать женщинам, потому что в любом случае заложницей всех проблем остается женщина. А женщина остается один на один с проблемами со своими, с последствиями аборта или с нежелательной беременностью. По словам Анны, решение избавиться от ребенка дается очень тяжело. Каждый раз имеет под собой серьезные основания и нередко приводит к медицинским осложнениям и депрессии. После рождения первого ребенка прерывание беременности мне было рекомендовано врачами по медицинским показаниям. Я очень долго приходила в себя после этой процедуры. У меня была очень сильная травма психологическая. Я какое-то время не могла нормально воспитывать своего ребенка. Потому что реабилитацию и какую-то психологическую помощь женщинам нигде не оказывают, ни в России, ни в Абхазии. Но чаще всего, по мнению женщины, поводом для прерывания беременности становится социальная незащищенность или семейная неустроенность. Первая причина, которая толкает женщину на аборт, это отсутствие рядом мужчины или нежелание мужчины брать на себя ответственность быть отцом. В первую очередь, по мнению Анны, необходимо заботиться о матерях и детях. Тогда, на ее взгляд, социальные причины абортов отпадут сами собой. Ведь закон, запрещающий аборты, обрекает большое количество женщин становиться матерями-одиночками. Единственная женщина в Народном собрании, Магомесония, выступила с резкой критикой запрета. Но коллеги ее не поддержали. Парламентариев волновала демографическая проблема в стране, которая есть. Но я, как женщина, конечно, подошла из всех проблем, изучив более глубоко, на что способна женщина, какие у нее возможности, и мотивировала тем, что говорила, нужен программный, системный подход к разрешению этого вопроса. Я считаю, что никакая конституционная поправка и такой резкий запрет, он не должен был присутствовать. С депутатами, которые ратовали за принятие запрета на аборты, нам поговорить не удалось. Все они сослались на большую занятость. А вот министр здравоохранения законопроект поддержал, но только его основную идею о том, что аборты – это плохо. Но тут же оговорился, что есть случаи, когда прерывание беременности – единственный способ спасти женщину. По мнению Анзора Гоова, запрет – не способ вылезти из демографической ямы. Демографию поднять, это нужно будет, чтобы социальная сфера была, то есть это жизнь, должна быть зарплата нормальная, условия жизненные, все это должно учитываться. Мы за то, чтобы были многодетные семьи. Поверьте мне, вот как никто, чтобы повысить, после одним запретом абортов мы демографию не улучшим. Врачи делают выводы, основываясь на своем опыте. Как рассказывают акушеры-гинекологи Сухумского роддома, им не раз приходилось буквально спасать женщин, решивших прервать беременность самостоятельно. Смотрят они, значит, в интернете, они заранее знают, им ничего не стоит заказать эти лечебные медикаментозные аборты, сами себе могут произвести, это чревато различными осложнениями. На эти дела свои сроки бывают от 4 до 6 недель. Они будут искать, покупать эти таблетки, и этим самым они нарушат свою детородную функцию на будущее. Врачи уверены, что женщина, принявшая твердое решение избавиться от ребенка, сделает это несмотря ни на что. Если женщина идет на такой шаг, значит, что-то способствует этому. Может, это по причине здоровья или же еще какие-то факторы. Потому что, я думаю, ни одна женщина не хотела бы делать такой шаг. История показывает, что к увеличению рождаемости приводит в первую очередь увеличение благосостояния населения. Об этом говорит и статистика Абхазии. За последние годы число абортов уменьшилось вдвое. Если раньше, по словам главного акушер-гинеколога страны Риты Трапш, прерывали беременность примерно столько же женщин, сколько и рожали, то, например, за 10 месяцев этого года родилось около 1500 малышей, а аборт сделали чуть более 700 женщин, 15 из них по медицинским показаниям.
То есть получается, что все-таки беременную на аборт мотивируют по большей части социальные причины. А в Абхазии детских домов нет. Нет официально признанного факта детской беспризорности. Поэтому можно судить о том, что каждый ребенок в республике желанный. Тем более, учитывая, что современная медицина позволяет женщине вовремя отказаться от материнства, если этого требуют обстоятельства. Если закон, запрещающий аборты, в третьем чтении будет принят в том виде, в каком он есть сейчас, то прервать беременность в Абхазии нельзя будет даже при острой медицинской необходимости.